выбраться из-под песка. Я не могу тебя понять. Ты безумен. Конечно, не поймешь. Как можно? Любимый сын любимого отца. Повелитель хочет проглотить загробный мир. Тебе не попасть в царство мертвых. Что? Ну и кто пошел не за тем богом? Мне будет не хватать наших милых встреч. Ты все равно мне не ровня. Ты прав. Я лишь приманка. Ты начинаешь мне надоедать. Я же говорил, что выкраду твой второй глаз. Но ты мог бы сказать сразу, что он тебе ни к чему. Ра указал мне путь, а я не послушал. Я верил, что для превращения нужен глаз. Я жаждал мести любой ценой. А должен защищать мой народ. Хватит тут рассуждать. Надо защищать, так действуй. Thank you.
Смотрите. Новый царь. Я думал, что ты величайший из богов. Полюбуйтесь на него. Ты никто. Неправда. Я величайший из богов. Однажды я пощадил тебя. Проявил милосердие. Я не повторю этой ошибки.